Валя полез наверх, потому что там столько всего цветет. Асфаделина белая, асфаделина желтая, пионы. Сейчас он нам снимет всю эту красоту. А я хочу залезть и посмотреть на ту пещерку. Посмотрим, друзья. Так. Вот так, с дороги. Не все, наверное, ее замечают. Ну, такая маленькая. А вот что там вверх она. Пустота какая-то, что ли. Ну, это такое ощущение, как будто размыло. Камень такой интересный. Не похоже на карстовую полость, размытую водой. Но это есть характерное для пещер натечное образование. Интересно. Мне кто-нибудь знал вообще? Так, пойду-ка я отсюда. Уже она вот такая интересная. Вот это красота! Хорошо сидим, удобненько. Классная погода, ранее весна или поздняя осень. Но самое главное, чтобы не рвануло, но вроде как бы не обещали дождя, ну пойдем так.